Всем привет, дорогие друзья! Я Матвей Ядрёнкин, и вы на моем YouTube-канале. И я сегодня немножко помятый. Почему я сегодня помятый? Да потому что я спал сегодня всего 4 часа. Как говорится, с бала под названием «Мир климата 2024» на корабль под названием «Субару». И сегодня мы с вами отправимся опять в Белорецкий район. Мы уже с вами туда ездили, вы, наверное, смотрели этот ролик. И опять же мы отправляемся в Белорецкий район, деревню Атнург, в парк Малидак, тестировать новшества, которые там появились в этом парке. И я думаю, вам будет так же, как и мне, интересно, чего там нового у нас появилось, что это за новые штуки такие там интересные. Ну и, конечно же, порадуемся хорошей погоде. Сегодня очень солнечная, классная погода. И, кстати, друзья, сегодня у нас 1 марта 2024 года. Я поздравляю всех с началом весны. Наконец-то эта зима заканчивается. Закончилась. Все. Теперь мы можем радоваться солнышку, теплым денькам, тающему снегу, льду, которого будет, наверное, много. И всем прочим приятным моментам, которые у нас сопутствуют весенним денькам. Я в самолете практически не спал толком. Спасибо Ютейру за старый Боинг, очень громкий и холодный. Было холодно, на самом деле, сидеть возле окна. И наконец-то я дома, и наконец-то мы с вами отправляемся путешествовать, друзья. Погнали! Товарищи, мы почти доехали, друзья мои. Прямо за моей спиной гора Малиновая. Нам осталось ехать примерно 30 минут по нашей любимой трясучке через лес, и мы будем на месте. Расход на моей машине, кстати, 10 литров по трассе. Я вот по городу не могу никак уложиться меньше 20, а по трассе 10. Отлично, мне нравится такой расход. А теперь напишите, что вы думаете по поводу такого расхода на автомобиле Subaru Outback с 2,5-литровым двигателем на автомате и на полном приводе. Время в пути до деревни Атнург заняло стандартно около 3,5 часов. Приехав на место, мы были гостеприимно приняты смотрителями парка Галиной и Андреем. Познакомили их с нашим творчеством, уютно побеседовали о предстоящих планах на выходные, попрощались и, наслаждаясь неповторимыми видами горы Малиновой, принялись за приготовление ужина. И знаете, друзья, находиться всего в 280 километрах от Уфы, наслаждаться вкусом креветок, бастурмы, привезенной, кстати, из Москвы, которая продается только в сети магазинов «Ароматный мир», и красной рыбой – это поистине несказанное удовольствие. Ну что, нам пора отдыхать, встретимся завтра. Доброе утро, дорогие наши
зрители. Всем привет, я Матвей Ядренкин. Буду снимать вот так вот, постараться по солнцу. Сегодня у нас 2 марта. Мы отлично выспались сегодня в домике в парке Малидак. Вчера приехали, пока располагались, особо уже снимать возможности не было, поэтому были процессы подготовки, сборов. Ну, там имеется в виду, располагались, осваивались, потом готовили ужин. И вот сейчас у нас 2 марта, 10 часов утра. Я решил, наконец-то, зимой, ну, уже получается весной, конечно, отправиться на гору Малиновую. Виды у нас вот такие здесь. Позади меня остается парк Малидак. Там уже какие-то паломники приехали, как сказали мне вчера. Паломники, которые идут тоже покорять гору Малиновую. Здесь у нас речка Нура. Она замерзшая, и она где-то там подо льдом течет. Вот, а мы здесь поворачиваем уже в сторону самой горы. Вот это место, наверное, многие наши зрители, кто смотрит наш YouTube-канал, узнают. Это поляна Малидак. Здесь же устанавливается сцена. Здесь мы выступали, играли. А я сейчас иду вот по такой тропинке в своих ботинках. С собой у меня еще одна камера, Сонька наша, коптер. И хорошее настроение, хорошее самочувствие. Дорога предстоит где-то примерно 1,5-2 часа. Ну и засекаем время. Время 10:08. Сколько времени у нас займет добраться до горы Малиновой под номером 3. Я уже начинаю проваливаться, блин. Пойдемте, друзья, гулять. Примерно где-то вот здесь вот был наш лагерь, когда мы с нашей группой останавливались. И вот отсюда мы ходили в ту сторону, в сторону главной поляны. Здесь был туалет, типа сортир. Ну, а вот здесь вот летом красивая зеленая поляна. Я дошел до небольшой развилочки, поворачивающей направо, после которой усиленно, очень ощутимо увеличился угол подъему. Я прям каждой клеточкой своих легких чувствую, насколько чистый здесь воздух. Особенно после посещения Москвы. Мне кажется, 3 дней в Москве достаточно, чтобы в легких скопилось килограмм 15 вот этих вот частиц, которые там в воздухе летают. Поэтому я сюда приехал реабилитироваться, очищаться. Понимаю, что глупость говорю, да. Но, тем не менее, воздух здесь реально очень чистый. Это горы, это природа. И я всем советую сюда хотя бы разочек прийти и подняться на гору Малиновую, что мне и предстоит. Друзья, я дошел до какого-то чекпоинта. По-моему, мы здесь останавливались, когда ходили в июне 22 года на Малиновую. По-моему, у меня давление уже 215 на 680. Я уже немного устал. Но, тем не менее, красота
этих мест не может конкурировать абсолютно ни с чем. Солнце пробивается между деревьями. Целина снега. Снег прям как пушистый и хороший подъем. Ладно, идем дальше. Мне кажется, пройдена почти половина. Друзья, ну а когда ясно видна цель, которая вот там вот, конечно, становится идти немного легче. Вот она, гора Малиновая, совсем чуть-чуть осталось. Что хочу добавить касаемо экипировки. Если вам предстоит какой-то подобный маршрут, как и мне, вообще, конечно же, любой, скажем так, спортсмен, я не спортсмен, но я все равно скажу, любой уважающий себя путешественник, он скажет, нужна удобная, легкая, что немаловажно, наверное, даже какая-то спортивная одежда. Я по-разному бываю экипирован, когда форсирую подобные препятствия. Как это еще назвать? Даже не знаю, язык сегодня у меня не дружит с мозгом, что в принципе и всегда. Например, возьмем то, как экипирован на сегодняшний момент я. У меня рюкзачок адидасовский, в нем у меня камера лежит на стабилизаторе нажимами. Там еще водичка, пауэрбанки всякие, ну один. Тут у меня коптер DJI Mini 2. Может быть, кто смотрел первый ролик, когда я сюда ходил, на Малиновую гору. Коптера у меня своего не было, но спасибо Марату Якупову за то, что он делал потрясающие виды тогда. Далее, что касается шмоток. Шмотки. Комбез Рокси. Сейчас его фиг найдешь, но кататься на нем и ходить одно удовольствие. Я не знаю, какие тут все технологии применены, но, в общем, в нем и одновременно и тепло, и одновременно не тепло. Что в таких случаях бывает иногда очень полезно. Здесь вот есть такие клапаны для проветривания, в ногах тоже. Обувь. Сейчас переключу стабилизатор в другой режим. Обувь у меня на самом деле и повседневная, из фамилии за 3 рубля. И, кстати, в этих же ботинках я по Москве 3 дня ходил по 15 тысяч шагов. Ну, ничего, нормально. Да, может быть, в каких-то там кроссовках, вы скажете, было бы удобнее, но решил так сделать. Ну и самое главное, чтобы обувь была не скользкой, потому что все-таки здесь снег, довольно натоптанный, может быть скользко. Ну что, идем дальше, друзья. Еще немножечко добавлю. Ну, в продолжении темы касаемо одежды, экипировки. Поначалу, в чем бы вы, скорее всего, не пошли, будь то футболка, пуховик, ватник или еще что-нибудь. Сначала первые 30 минут вам будет ужасно жарко. Ну, лично я вспотел так, что мама не горюй. Однако минут через 40-50 мне стало относительно комфортно. Ну, во-первых, я без перчаток. Когда на улице не так холодно, как сейчас, здесь сейчас минус 5 примерно температура, руки работают как температурные регистры. Это уже проверено неоднократно. Если вы будете идти в перчатках, то рукам будет тепло, и организм будет думать, что холодно, и будет вас греть. Ну, по-моему, так это работает. Снимаешь перчатки, терморегуляция налаживается заметно. Ну что, полюбуемся красотами. Друзья, я сам себя
автоматическим путем записываю в списке дохляков. Я прохожу 5 метров, и мне приходится отдышаться секунд 10-15, потому что дальше просто становится очень тяжело. Короче, мы почти дошли. Осталось небольшой рывочек сделать финальный. И усе, наверное. Это стоит того, конечно, однозначно. Меня обнаружили собаки. Я надеюсь, это те самые собаки, которые в соседнем домике от Марата. По-моему, белка и стрелка, если не ошибаюсь. Так что, друзья, я наверху почти. Я на площадочке, где можно немножко отдохнуть. Вы не представляете, какой невероятный вид открывается сейчас передо мной. Пойдем покажу. Друзья, я не один. Это радует. Здрасте. Ведется съемка с разрешением. Все санкции, все разрешения получены. Здравствуйте. Я Матвей Ядрёнкин. Алексей. Это ваш пол, да, там? Да, мы. Отлично. Мы у Марата просто остановились, знаете его, да? Парк Малидак вот этот. Ну, это ваш легаси, да, там? Да, это я. Ясно. Мы тут одни, да, я так понимаю? Нет, там еще молодой человек. Отлично, ну ладно. Подписывайтесь на канал, видосик будет на ютубе. Стрелка. Так, ну что, поздоровались. Все было здорово, пообщались. Финальные шажочки. И давайте смотреть, сколько часиков у нас на это ушло. Ровно 1,5 часа. Я вышел в 1:10. Опа! В 10 часов и 10 минут, друзья. Встретил очень приятного молодого человека. К сожалению, не поинтересовался, не уточнил имя. Но было приятно пообщаться. Поделился со мной информацией о том, что высота горы 1152 метра, конкретно гора Малиновая. Я считаю, очень хорошая информация. Да, в прошлом ролике я уже об этом говорил, что одна из самых высоких точек — это как раз тоже гора Малиновая. И какие потрясающие отсюда виды. Хорошо, что у меня есть очень хороший длинный, назовем его так, объектив, хороший зум, и что я могу 15-кратно увеличить и посмотреть, а что же у нас там вдалеке происходит, что это такое за населенный пункт. А также надо будет, наверное, попробовать подняться на противоположную, назовем ее так, сопку, наверное, гору. Вот сюда нам надо будет подняться. И где-то вот там вот у нас Атнурок. Ну что, друзья, наверное, пора взлетать. Взлет разрешен. Погнали. Недалеко от города Белорецк возвышается жемчужина городских окрестностей – гора Малиновая. Именно вершину Малиновой видит путешественник, подъезжая к городу со стороны Магнитогорска, Учелов или Уфы. Называют ее по-разному – Малиновый хребет, Малиновка, Малиновые горы, но суть одна – обилие ягоды малины. Однако зимой малину оказалось найти не то чтобы нереально, да еще и чревато провалиться в метровые снежные сугробы. Так что отложим поиски и наслаждение ягодами до летнего сезона и поговорим о горах.
Гора состоит из 3 вершин, расположенных полукольцом. Первая – это скальный бастион со стенами, который возвышается над землей до 70 метров. Вторая – малиновая вершина высотой 997 метров с крутым предвершинным взлетом с восточной стороны. Третья, главная, на которой мы сейчас и находимся, вершина, достигает максимальной высоты 1152,3 метра над уровнем моря. Малиновая вместе со своим вечным спутником конусообразной горой Кирель образуют небольшой хребет, который некоторые называют Малидак. С вершины главной Малиновой горы открывается вид на высшую точку Южного Урала – гору Ямантау 1640 метров, хребет Инзерские зубчатки, гора Кирель 1162 метра, гора Эремель, на ней мы, кстати, были в 2015 году, 1582 метра, гора Елангаз 1297 метров. Виды Малиновой горы, как вы видите, великолепны в любое время года, но часто слышу, что особенно хороши виды осенью, так что ставьте лайк, пишите комментарии, если хотите, чтобы мы показали вам эти красоты именно осенью. Кстати, в прошлом фильме я уже рассказывал, что на Малиновке в 50-х годах снимали фильм «Вечный зов». Там есть каменные реки и каменный мешок, где прятались партизаны. Местные жители участвовали в съемках фильма, и многие хранят в семейных альбомах фотографии с актерами фильма. Друзья, это просто потрясающе. Это такое классное место. Гора Малиновая, что-то нечто такое, знаете, волшебное. Ну, наверное, любая высота, любая такая вот возвышенность в виде горы, она для каждого человека является таким неким сакральным, что ли, каким-то глубоким местом. Вот и я, находясь здесь, просто такие смешанные чувства испытываю. Очень невероятная красота. Ее трудно описать простыми, доступными нам словами. Очень здорово, очень здорово. Я очень рекомендую посетить гору Малиновую, 1152 метра. Сегодня 2 марта 2024 год. На улице, солнечно по-весеннему, однако здесь наверху я бы сказал, что температура, наверное, градусов, часы показывают минус 7. Не думаю, что здесь сейчас минус 7, на солнце, конечно, потеплее, но просто так стоять, пока вот я летал на коптере, я заметил, что, довольно-таки прохладно. А можно было бы немножко потеплее сделать. Как передают с нижнего нашего лагеря, поступают новые паломники. Там уже приехала электричка. Еще сколько-то человеков сюда поднимаются. Надеюсь, что они тоже посмотрят это видео, и я хочу им также передать привет. Ну что, надо еще, наверное, сходить вот сюда, полюбоваться Атнурком с этой ракурса, если получится. Поскольку время у нас уже 1 час, я обещал к часам к 3 вернуться в лагерь, поэтому надо будет, наверное, возвращаться. Сегодня практически безветренно, почти штиль. Вот сейчас только ветерок небольшой поднялся, пока я летал. Я вообще наслаждался практически тишиной, за исключением воя пропеллеров моего коптера. Здорово, замечательно, ребят. Приходите сюда. Деревня Атнурок, Белорецкий район, 10 километров от Белорецка. Ну и еще сюда 5 километров дорога. Блин, тяжеловато было вот здесь залезать. Казалось бы, ерунда вроде, да? Так, это экстремальненько. А теперь, смотрите, мы вылазим в окошко. Ну что, я вижу парк Малидак, а вы видите? Ладно, шучу. Давайте сделаем красивую съемку на зум. These
бы видели, как я только что слезал вот оттуда. Ну вот куда я лазил, чтобы на Атнурок посмотреть. Стану ли я повторять это для того, чтобы сделать видео? Ну, конечно же, нет. Ну вот, ко мне кто-то пришел, значит, скоро кто-то еще придет. Пора отправляться обратно. Часики тикают. Посмотрим, сколько времени займет у меня дойти обратно до парка Малидак. Время у нас 12:40. Отправляемся. Пойдемте, друзья. Быть очень аккуратным, чтобы не подскользнуться, потому что кто-то до вас, до меня, здесь уже так солидно колею накатал. Я был на Зураткуле, когда был снег. Да, действительно, съезжать на корточках прикольно, но только не когда у тебя 2 стабилизатора, коптер и еще что-нибудь ценное. Например, ты сам. Поэтому будьте внимательны, будьте аккуратны. Очень много народу уже поднимается. Всем хорошего дня, советую, я желаю. И хорошо, что я вовремя сходил. Ах ты, вот так вот можно съехать, как я только что. Рекомендую стартовать хотя бы часов 10, друзья, если вы сюда приезжаете, не позже. Здравствуйте. Как вас много, господи, там все места не хватит. Не хватит, нет. Там же вот. Шучу, конечно, там мне навстречу попалось. Да блин, я не считал, друзья, сколько народу. Но так по ощущениям человек 200, наверное. Еще дети такие маленькие, лет по 5, по 6, наверное. Детишки карабкаются, бедолаги. Кто на четвереньках, кто как, кто с палкой. И все здороваются. Вот что мне нравится на этих тропах. Всегда все очень приветливые. Желают хорошего дня. Я тоже желаю обязательно. И видно, что люди хорошие, приятные. Вот за что люблю прогулки по этим тропам. И вам тоже советую, друзья. Ну и только что часы мне показали, что я прошел уже 10 000 шагов. Ну вот, собственно, и вышел я уже на поляну.
До деревни Отнурок мне осталось идти до нашего места минут 10, друзья. Сейчас приду и буду отдыхать, и обязательно расскажу вам о своих эмоциях. Эх, от целины и вообще ничего не осталось совершенно, друзья мои, товарищи, слушай. Все изъездили своим снегоходом, понимаешь. Во, кого я вижу вдалеке. Сейчас мы, друзья, подойдем. Совсем чуть-чуть осталось. Ну и кто я, по-вашему, товарищи, если я с горы вернулся? Все? I'm back. I'm come back. Я вернулся, друзья. Ну что такое? Папа пришел, соскучился опять. Спустившись с горы, на тот момент уже имеющихся у меня за спиной 15 тысяч шагов мне не хватило. И мы решили еще немного прогуляться по деревне Отнурок и полюбоваться видами. А также встретили местную жительницу, от которой узнали довольно интересные факты о деревне. То есть вы живете в Отнурке, да? Да. Я вообще родилась здесь. Это хутор был раньше. Сейчас деревня называется. Раньше тут что, свет провели только в 18 году. Жили мы без света. В школу вот родители поехали, что из-за школу закрыли в свое время, 50 какого-то. Здесь Ну нет что ли? школы, да? Не, возят в город детей. А так жителей, так народу много отдыхающих. По переписи вообще население, по-моему, что-то человек 10 вроде Да, бы. да, папе. А вот магниты, они все дачники, а никто не прописывается. Хитрые. Да, да. А что они занимают, наверное, за мусор? За мусор берут 100 рублей с человека. Они прописывают в семье 5-10 человек, им на 1000 рублей. Мы сидим, вообще тут связи нет. Связи, да, здесь беда со Потому что связью. народу мало, никто не хочет. А так, народ гудим, летом много народу. Сколько вам? Годик. А и у меня вот внук только что, правнук я сижу с правнуком. А вообще у нас хозяйство, коровы. Сейчас просто все отдыхают. У нас и есть кондитерка, печенье, пожалуйста, берите. На задах там двухэтажный, ага. Вы Понятно. в Молодежке, там ничего, нормально идет. Да. Тепло. Тепло, солнечная У нас тут сторона. холодно. В феврале вот у нас тут мороз страшный был. И 45, говорят, было, да, температура? 48, 49. У нас вот самый холодный точка здесь у нас. Там 2 речки. Угу. И вот. А вторая река какая? Нура и... Нур, да, она не будет на притоках. Сливаются и все. Идем. Топ-топ-топ-топ-топ. Спасибо вам. В августе приедем, да.
Видели? Дальше пешком. А вот вечер у нас был ознаменован приготовлением шашлыка. Конечно же, куда без него. Всю округу парка Малидак наполнили ароматы томящегося мяса, на звуки которых к нам в гости пришли наши старые хвостатые друзья Белка и Стрелка. Ну а помимо ароматов готовящегося мяса, воздух был наполнен запахом дров, которые, к слову, тоже томились, только уже не в мангальной зоне, а в топке чана и банной печи. Дрова оказались не очень сухими, и нам пришлось немного повозиться, чтобы достичь в парилке целевых хотя бы 60 градусов. А про температуру воды в чане я расскажу позже. Эти невероятные ощущения сказочного вечера мы впитывали в себя как следует. Гуляли, пели песни под гитару прямо под открытым небом и, конечно, наслаждались невероятными видами в ожидании готовности бани. И вот, наконец, спустя несколько часов мы окунулись в ароматы дерева, веников, пихты, которую я набрал по пути с горы. И, честно скажу, я был в восторге от этой замечательной бани. Матвей наподдавал. Таня. Друзья, мы впервые сегодня тестируем баню, которая находится в парке Малидак. Там примерно 55 градусов. Мы пропотели 55 градусов, ребят. Печка клевая, но дрова у нас немножко сыровато. Ничего страшного. Они, конечно, когда-то высохнут и будет вообще просто бомба. Баню вы уже видели, как она выглядит снаружи. А сейчас я устраиваю смертельный номер. Я иду в чан, который еще, похоже, не прогрелся, но надо же его использовать, нужно его проверить, поэтому пойдемте. На улице тем временем сегодня у нас примерно минус уже, наверное, 15. Так, я стою голыми ногами. Опа, опа, опа. Сейчас будем перемешивать воду. Меня не видно, но я здесь, ребят. Ну что? Вода холодная. Она как в этом. Как в море примерно. Градусов, наверное, 20, наверное. Вот так вот. Все. Пока вылезаем. Ну что, друзья, завершающий у нас заход в баню. Блин, здорово все-таки. Ну, точнее, не у нас, у меня. Чан надо будет сливать сейчас. Короче, много забот. Отел скоро еще. Ух. Ладно, до встречи. Завтра встретимся. Что действительно получается выполнить в парке Малидак на 100%, так это выспаться. Невероятная тишина этих мест в сочетании с качеством гостевого домика создают максимально комфортные условия для сна и местонахождения. Но, тем не менее, мой комфортный сон нарушили мои же переживания по поводу воды в чане, так как температура ночью на улице была около минус 15 градусов.
И на рассвете первым делом, отправившись в сторону бани, я удивился тому, что из трубы топки до сих пор идет дым, а вода в чане по-прежнему теплая, что также было видно по красиво поднимающемуся от кромки чана пару. Но вот за что я на себя по-прежнему злюсь, так это за то, что не залез в чан и не взбодрился, хотя дома регулярно принимаю контрастный душ. Ну что ж, будем ждать следующего раза. А как с банно-чанными хлопотами было покончено, в домике меня уже поджидал, как всегда, вкусный и плотный завтрак. А после, с небольшой грустью, но при этом с чувством полного удовлетворения и флешбэками в мышцах ног от вчерашней прогулки на гору Малиновую, нам пора было собираться домой. Солнце по-весеннему грело террасу гостевого домика, и укладывая вещи в машину, я периодически останавливался, дабы насладиться моментом нахождения в этом поистине сказочном месте. Парк Малидак – это невероятное место, в которое влюбляешься с первого взгляда. Сюда хочется возвращаться снова и снова. Самое ценное для нас – это то, что эти места еще пока что остаются в какой-то степени дикими, вдали от городской суеты, и тут действительно можно спокойно провести время в атмосфере тепла, уюта и комфорта, наслаждаясь красотой гор, между которыми расположилась деревня Атнурык. Вершины гор, находящиеся, казалось бы, на расстоянии вытянутой руки, так и манят своей красотой и местами, кажется, бросают тебе некий вызов. Ну что, ты ехал сюда столько километров ради того, чтобы просто любоваться мной издалека? Идем, вместе полюбуемся красотами, открывающимися с вершины. Эмоции от маршрута и подъема в гору Малиновую – это отдельная история. С непривычки подъем может показаться тяжелым и затянутым. Кажется, что просто поднимаешься по бесконечной лестнице, и где-то примерно под конец маршрута каждый шаг кажется подвигом. Но при этом уровень удовольствия от этого процесса постепенно заполняет полоску с процентами, приближаясь к заветной сотне. И, конечно же, те самые непередаваемые эмоции от того, что оказываешься на вершине. Эдакое сочетание внутреннего удовлетворения и восхищения открывающимися на 360 градусов видами. Если хотите подольше насладиться процессом подъема и наслаждаться красотой видов, закладывайте примерно 2 часа на подъем, час на медитацию на вершине и примерно 1,5 часа на спуск. Рекомендую также взять с собой небольшой перекус и перевыпить, так как за время прогулки вы так наберетесь впечатлений, что, скорее всего, немного проголодаетесь. Доброе утро, друзья! Вот и подходит к концу наше пребывание в этом замечательном месте под названием Парк Малидак. Приезжайте в это место, все контакты я оставлю в описании под роликом. Всегда можете подписаться на телеграм-канал Парка Малидак
и позадавать какие-нибудь вопросы, посмотреть сайт, посмотреть, как бронировать и так далее. Марат всегда на связи, и я думаю, он будет рад новым посетителям, новым гостям этого замечательного, уютного, классного места. Мы очень классно провели здесь выходные. Была потрясающая баня, чан. Мы испытали их впервые. Оно было только-только вот запущено здесь. И удивительные, приятные ощущения. Я обалдел в этом чане вчера до последнего. Прям вот наслаждался чистым небом, чистым воздухом, тишиной вот этой вот, штилем, который вчера, кстати, был. И было просто невероятно потрясающе и классно. Поэтому всем рекомендую, советую, приезжайте в деревню Атнурык, парк Малидак. Это 10 километров от Белорецка в Башкортостане. От Уфы до Белорецка 280 километров. Доехать можно примерно за 3,5-4 часа. Где-то так занимает время. Ну что, всем пока, мы поехали домой, до скорого, подписывайтесь на мой канал, пишите интересные комментарии, пишите неинтересные комментарии, ставьте лайки и до скорого в следующих наших путешествиях. Пока! Ну вот, друзья, мы почти приехали. Остались считанные сотни метров. И еще раз попрощаюсь. Спасибо, что посмотрели этот ролик. Надеюсь, досмотрели его обязательно до конца. Написали какой-нибудь комментарий. Да, а нам пора ехать. Если мы, конечно, успеем проскочить этот перекресток.